второй день. У нас лед прочный. Уже пришли вот на речку. Народу сегодня еще больше катается на коньках. Ой, да это как скользко-то. Вообще. Вот собаку одели мы потеплее. Иди ко мне скорее. Прыгай. Боится. Думает, наверное, вода. Зена, мы тут. Иди ко мне, мою собачью, я тебе поправлю. Поправлю капюшончик. Стой. Вот так. Все, бегай. Ой. Зен, у тебя опять капюшончик опустился? А, стой, ты так ничего не видишь. Вот. Солнышко садится, красота. Лед аж весь блестит. Людям хоть хорошо, бесплатно сейчас покатаются на коньках. Шикарный лед. Такой гладкий. Ну опять, да что ж тебе с этим капюшончиком, а, Зена? Где орешек? Пойдем.